У нас поклевочка идет. Сейчас увидим, кто это. Есть? А подсак где? Есть. Здесь на наверху остался. Капец, вы чемпион. Сюда, да, поднимай. Поднимай. Да, судак! На месте! Брось. Ура! Нельзя отпускать. Ты что, первого? Давай. Покажи. Подожди, надо ящик очистить. Судак! Ящик надо. Поздравляю! Да. И продолжаем нашу рыбалку. Вот.